Плеченко Рина Владимировна, мне 37 лет, из города Северодонецка, Луганской области. В 2014 году я выезжала из города, потому что у меня маленький ребенок, которому еще не исполнилось даже трех лет. Поэтому мы выезжали в Центральную Украину к родственникам, опасаясь каких-либо военных действий. Вернулись мы э, даже до освобождения. Ну так сложились обстоятельства, потому что мне нужно было выходить на работу. Работаю я на химпредприятии, которое находится в черте города. Работаю там с 2010 года. И по сей день были какие-то люди, которые, как они себя назвали, представителями ЛНР, которые захватили органы власти вот ну и в какой-то из дней произошло освобождение севердонецка так как <coughs> извините эти представители ЛНР вышли из города вот и севердонецка остался под украиной это стал э, город Областную, как я уже говорила, вместо города Луганска. Ну и в общем жизнь продолжилась. 23 февраля нам на работе объявили о том, что до 1 марта мы в связи с непоняткой в стране мы будем сидеть дома и получать заработную плату. Но на работу мы не выходим. Вот, 24 числа, когда мы ну, проснулись, как обычно, да. На работу идти не нужно, в школу ребенку идти не нужно. Позавтракали, открыли новостные сводки. Вот, и узнали, что что мы узнали? У нас за городом есть аэропорт. Там базировались украинские военные. Это ни для кого не было секретом. И узнали о том, что было попадание ракеты, не ракеты, не знаю, что, в общем, в этот аэропорт что-то прилетело. Вот. Ну и также в других областных городах произошло то же самое. Не верила я, что будет война до последнего, даже после этого я не верила. В общем, и домашним всем говорила, что не переживайте. Но ну, не будет у нас опять войны. Все будет нормально. Это как-то каким-то образом разрешится, договорятся. Вот, но этого не произошло. Февраль у нас еще прошел более-менее спокойно. Наверное, начиная с марта, постоянно слышишь залпы взрыва. А магазины, аптеки еще работали, но остались уже крупные торговые центры, где можно было купить продукты. Естественно, там были очереди. Можно было час просто в очереди простоять. И потом ты покупаешь не то, что тебе необходимо, а то, что есть. Вот. Очереди в аптеке, очереди в банкоматы, чтобы снять деньги. И с каждым последующим днем уменьшалось количество работающих магазинов, где можно купить продукты в какие-то магазины уже какие-то снаряды прилетели. Они то ли были разбиты, то ли сгорели полностью. В банкомате тоже простояла в очереди, если честно, часа полтора, наверное, чтобы, чтобы обналичить деньги, которые есть, собственно говоря. То, что есть, лучше пусть оно будет в кармане, да, потому что Периодически пропадает свет, пропадает связь. И даже те магазины, где ты мог бы расплатиться картой, не всегда могут предоставить эту услугу. Обстрелы города участились. В убежище я не, не ходила, сознательно не ходила, потому что это все-таки март, это холодное время года. Это, ну, просто подвал в жилом доме, да, скажем так. Там, ну, нет ничего, это ну, песок, голые стены, сырые стены, там холодно, там влажность очень большая. Что мы делали с ребенком? Мы использовали правила трех стен, как говорится. У него, я ему оборудовала в коридоре место, где при сильных обстрелах он у меня отправлялся туда. То есть я еще что-то делала по дому, чтобы себя отвлечь. Вот. А он именно в коридоре у меня находился. И дошло все до того, что он у меня два дня, я его даже ложила спать там в коридоре, потому что обстрелы не прекращались. Ну и только открываешь телефон и смотришь. У нас прилетело, у нас прилетело, у нас там в квартиру попала, там в магазин попала. В общем, постоянно где-то попала-попала. И что, я думаю, не, не вариант ребенку жить в коридоре, да? В убежище в то спускаться тоже не вариант, потому что подхватим обычную простуду даже, да, от которой у нас нет ни лекарств, ничего такого. Выезжать. Выезжать куда? Собственно говоря, некуда. Все родственники, которые у меня были, они там же в Севердонецке. В начале марта у меня выехала тетя родная выехала во Львов, но она к знакомым знакомых выехала. Вот. И она меня стала агитировать, что приезжай во Львов. Сейчас есть эвакуационные автобусы, эвакуационные поезда, которые бесплатно, есть волонтеры, которые вам помогут где-то поселиться, помогут с расположением, с питанием. Выезжай. Но я все еще сомневалась, пока у нас дома не вылетели стекла. Вот. В соседний дом прилетел какой-то снаряд. Я ребенка успела вытолкнуть в коридор, вот туда же в его оборудованное местечко по правилу трех стен, а сама в дверном проеме уже была и услышала за спиной, как сыпятся стекла. Ну и тоже туда же в коридор, вот так вот. С ним обнялись, переждали этот обстрел. Вот. Ну и что делать дальше? Позабивали окна пленкой, одеялами. И я понимаю, что если сейчас что-то случится в плане. Вот, или, или ранение, или заболевание, то я своему ребенку не смогу даже предоставить помощи в, в плане лекарств, потому что уже мало что работало в городе. И в один из дней я все-таки собрала этот тревожный чемодан. Что было в моем чемодане, я вам скажу. Это были полностью все документы, что у меня есть от рождения моей и ребенка. Была ему куртка, ботинки, джинсы, кофта. Вот. И себе какие-то штанишки, кофточку. Пару носочков, пару плавочек. Ну, извините за такие подробности. И, собственно говоря, и все. И бутылка воды. Вот. Смотрела я на этот чемоданчик дня два, наверное. И все-таки... Ну, я такой человек, что я очень долго запрягаю, но потом быстро еду. И вот в один из дней, когда мне все это надоело, что ребенок у меня живет практически в коридоре, то нету света, то нету связи. Но это такое, вот когда нет воды, это же вы же знаете, что человек не может существовать да, без воды. Естественно, какие-то запасы там есть, какие-то набранные баллоны с водой, какая-то купленная вода в ванной набрана, чтобы тот же туалет промывать. Ну и, в общем, в один из дней вечер это был. Я села и говорю, что, сын, наверное, будем уезжать. Он говорит, а куда? Я говорю, я не знаю еще куда, но здесь мы существовать уже, в принципе, не можем. Это ненормальное существование. Снаряд попал в, в подвальное помещение. То есть там есть такие окошки. Вот про эти подвалы, про которые я говорила, которые в каждом доме. И вот окошко, которое наверх выходит. И вот туда залетел снаряд именно туда, где люди прятались. То есть это было их убежище. Но на тот момент людей там не было. Дом остался целый, да, но больше люди там уже не прятались. Супермаркет Сельпо, супермаркет Вулика Супермаркет Джаз, торговый центр Джаз. Это то, что было крупное у нас. Вот. К моменту моего выезда эти магазины были разрушены. У моих личных знакомых, да, разрушена. Квартира сгорела, снаряд попал в девятиэтажный дом и выгорел весь подъезд. Это по улице Курчатова, там много этих домов, которые не столько разрушены, сколько просто выгоревшие. Служба, пожарная служба не успевала на все адреса и Кажется, что во время обстрелов они этого и не делали. Вот, как-то так. Машины не ездят, там нет бензина. Что там? Периодически пропадает свет, соответственная связь, потому что разряжаются телефоны. Периодически пропадает вода. Если повреждают какие-то линии, которые ну, завязаны с водоснабжением города, да. Продукты еще можно купить на центральном рынке. Периодически какие-то можно купить. Военные привозят во дворы гуманитарную помощь. Это и вода, и какие-то продукты. То есть они смотрят, кто, остается, кто еще есть в городе, кто в убежище, там, сколько этих людей. Помогают продуктами. Есть большие повреждения и разрушения. И это, если мне не изменяет память, у нас всего школ 20, ну, скажем так, 17 точно в школу есть попадания. А в школах, в убежищах люди живут. Знакомые есть, кто уехал на территорию ЛНР, есть знакомые, кто уехал вообще в Россию. Но это связано с чем? Потому что у людей там родственники. Уехали то ли пересидеть всю эту ситуацию, то ли уже там обосновываться и жить. Ну, я не переписываюсь с этими людьми. Ну как, мы же по разным стороны баррикад. Просто я сама лично не, не, не поддерживаю с этими людьми. Ну, как-то так.